Неділю 9 вересня у центральній бібліотеці відбулися громадські обговорення про сучасне і майбутнє бібліотеки нашої громади з метою підведення підсумків, опитувань, проведених бібліотекарями міста щодо покращення бібліотечного сервісу, комп'ютеризації та залучення нових читачів. Цього дня у бібліотеці було людно, адже центральна бібліотека вже давно стала осередком культури нашого міста, де завжди можуть зібратися і поговорити про книги та про життя її відвідувачі. Для многих думаю, это не только книги, але особа бібліотечна атмосфера, особий воздух, особа тишина. не просто тишина, а тишина засредоточена, упругая, плотна. от резонанса мыслительных процессов, сидящих за столами читателей, но еще больше от концентрации знаний, идей, чувств выдающихся людей разных эпох, чьи книги теснятся в шкафах и на стеллажах нашей библиотеки, в ее универсальном фонде. Атмосферу библиотеки составляют и такие бы, казалось, мелочи, как шелест переворачиваемых страниц, поскрипывание стульев, сдержанные шаги посетителей, старающихся не мешать друг другу. Эту атмосферу дополняют лица читателей. Где еще встретишь такое скопление умных, заинтересованных лиц? Конечно, библиотека — это и многоэтажки каталогов и картотек. А в последние годы еще и мониторы компьютеров, позволяющие выходить в интернет. Дело похоже идет к тому, что главной функцией библиотеки станет поставка через интернет информации всем пользователям. Это означает, что можно будет пользоваться библиотечным богатством виртуально, сидя дома у компьютера, на работе, в интернет-кафе. И это не фантастика. Вот уже не один год библиотеки нашей страны помимо своей традиционной деятельности, активно занимаются переводом своих фондов в цифру, а некоторые уже их выкладывают в сети. А насколько заманчива перспектива видеть через интернет не только оцифрованный текст, что удобно для научных трудов и вообще для большинства современных текстов, вот, но ну и растровое изображение старинных книг, гравюр, картин и прочее. Хотя сегодня это уже не сколько перспектива, а сколько ожидаемая реальность. Все казалось бы замечательно, но как электронная книга при всем ее удобстве не дает той радости, что испытываешь, держа в руках обыкновенную бумажную книгу, перелистывая ее страницы, ощущая ее особенный запах, так и отдаленный доступ к электронным фондам. Библиотек грозит лишить нас близкого общения с книгой. Самой библиотекой лежит той спокойно сосредоточенной атмосферой, о которой мы говорили выше. Создание электронных фондов и свободное пользование ими — это, конечно, основа. Но так важно сберечь и саму библиотеку, как главный культурно-досуговый центр нашего города, атмосферу которого... Хотелось бы окунаться снова и снова. На мое мнение, никакая техника никогда не сможет заменить книги. Потому что в библиотеке будущего я вижу э, так же самое, как и сейчас в современной библиотеке, полки, заполненные книгами, живых людей, библиотекарей, которые всегда могут, могут дать совет насчет той книги, которую можно и нужно прочитать. И в моем видении в библиотеке будущего будет много новой литературы, как и в печатном, так и в электронном виде на разные отрасли знаний. И у библиотеки будет собственный веб-сайт, на который мы можем спокойно зайти и прочитать о той литературе, которая нам нужна. Открывая книгу, ты погружаешься в совершенно необъятный мир приключений и истории вместе, с, вместе с персонажами книги. Я не против электронных книг, нет. И своим детям я не буду запрещать покупать и читать электронные книги. Но я обязательно приведу их в библиотеку и покажу им магию настоящих книг. Научу ими пользоваться. Мой выбор это печатная книга с шелестом страниц и ихним запахом. Интернет это, конечно же, прогресс. Интернет это будущее, компьютеры, электронные книги это все будущее и всякие инновации. Но ведь в интернете тоже бывает не всегда все самое лучшее. Мы прежде всего должны уважать тех учителей, которые заставляют детей обрабатывать ту информацию, которую они берут из интернета. Ведь скачивая тот или иной реферат, не всегда можно знать, что там корректно написано, всегда все правильно. Ведь мы сами понимаем, что в будущем мы вообще можем... Улететь на другую планету, но книги, они всегда должны оставаться не на полках, а в сердцах людей. Конечно, безусловно, интернет это хорошо, но мы не должны забывать, что библиотеки никогда не будут вытеснены никаким интернетом. Как не были вытеснены в свое время театры кинофильмами, а кинотеатры телевидением. Также библиотека никогда не потеряет своего значения. Творца, учителя. І чоловіка, який завжди допоможе вам знайти ті потрібну інформацію, за яку ми повинні бути благодарними. Мені в школі запропонували новий курс економіки, підручника немає, конспекта немає, ніхто нічого не знає, якісь нещасні місячні курси пройшли, ну і мене й кинули на 10 класи. Якщо дівчата пам'ять, я сиділа тут рік, чуть не кожен день і писала конспекти. І ви знаєте, маючи власну досить серйозну бібліотеку, батько мене зібрав більше трьох тисяч хорошої літератури, там була вся шкільна література ну, 20-го століття, будемо говорити так, ми вже люди не молоді. Ну, я зрозуміла, що треба йти в бібліотеку, тому що не вистачає новинок. Тому я за те, це моє перше предложення, побільше новинок, різних наукових, популярних, просто література. Десь там е, когось е, ну, рекламують. Як же називається, Безселер є така рубрика. І там другий раз рекламують нову літературу. А я про себе думаю, всю забуваюся вибрати склероз, спитати, є у нас ці книги останні, які там рекламуються, кої-що є. Ну, в общем, щоб було його побільше, я за це. Насчет комп'ютеризації і всього остального. Я в принципі, ну не знаю, в якійсь мірі десь внутрі я противник цього, тому що воно. Ну, знаєте, таке слово українське гробить дітей. Вони мені реферати несуть на 100 сторінках, зідрані з інтернета, і не знають, що там написано. А якби воно прийшло сюди, я йому даю список літератури, знаю, що у вас є. Я вже це бачила. Прийди, полистай, знайди по два-три речення. Спиши мені п'ять сторіночок, але щоб ти знав про що ти написав, тому я руками і ногами за бібліотеку, за книгу. Для меня как для депутата вот, библиотека это э, что место, которое посещают мои избиратели. И вот э, я бы очень хотел, чтобы посещали библиотеки, а не бары. Я бы очень хотел, чтобы посещали спортивные площадки, а не бары. Поэтому, э, ну, как кандидата, я, я бы уделял внимание больше развитию именно вот таких учреждений, а не обычно на мысли я Ну, теперь, что касается финансирования, если можно, послушайте, пожалуйста, немножечко. Потому что финансирование больше всего зависит от того, как работают наши предприятия. Это наш местный бюджет, это, он оттуда фер, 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 формируется. И поскольку остался один восточный горнообразительный комбинат, то, согласитесь, он всех не потянет. Нам обещали эффективного собственника, но, к сожалению, он не пришел, и, наверное, его никто даже и не видел в Украине который бы вместо электрона так здорово заработал вместо Южного радиозавода и тому подобное поэтому депутатский корпус насколько возможно насколько собирается значит, в бюджет денег насколько он и выделяет хотя я вам скажу следующее особенно руководителю библиотеки что сначала идет так называемый бюджетный запад это идет руководитель, ну, допустим, культуры, там, или спорта, или, там, короче, каждое подразделение приходит в городской исполнительный комитет финансовое управление, вот, и там э, они разбирают всю ситуацию, насколько возможно, э, значит, ну, вот, э, будем говорить, делят бюджет. Конечно же, депутатская комиссия, планово-бюджетная, которой я состою, и профильная, ну, которая ведет данное направление нас, по-моему, Левин, да, позволяет, да. Ее, то мы пытаемся как-то повлиять на эту ситуацию, но опять-таки, если в бюджете по этому направлению нет денег, то, естественно, особо не повлияешь. Еще раз прошу вас меня правильно понять. К сожалению, так устроено законодательство, что та сумма, которая приходит на город в целом, да, она практически, ну почти, ну не знаю, процентов на 85 определяется сверху финансированием по так называемым, значит защищенные статьи, да, вот, спасибо. По защищенным статьям, то есть зарплату, электроэнергию и прочее, прочее. Все, закончили, дальше остается 15%. Надо улицы убирать, надо значит, там мусор вывозить, надо то 5 10 и остается вот это вот на развитие очень мало. Конечно, нам вот из года в год, ну не из года в год, иногда удается, и компьютер значит, выделили, и, и там еще какие-то были новинки, в том числе и на литературу, но еще раз говорю, к сожалению, мы этот бюджет, который у нас есть, мы его на него очень слабо влияем как городской совет. Только процентов до 15%. Надо, допустим, было на крышу, да, на, на музыкальную школу все сделали, чтобы хоть что-то туда вложить, хоть что-то отремонтировать. Ну, я уже не говорю за этот прекрасный зал, за эту прекрасную библиотеку, которая тоже, в принципе, ну, каким-то образом я принимал участие в том, чтобы это состоялось. Ну, не говорю, что это не благодаря, допустим, бизнес-интересам там каким-то, но, тем не менее, выросло это очень хорошее дело. Поэтому я хочу сказать о том, что однозначно библиотека должна жить, хотя бы потому, что здесь действительно есть те документы и те, значит, тексты, которые говорят, что написано пером не вырубишь топором. И для нормальной, серьезной работы нужна только только печатная это самое, книга, только печатное слово. Ну а электристику, ну, может быть, ее можно и через интернет почитать. И, при этом я хочу сказать следующее, что вот буквально недавно был в Киеве, я заметил, Киев, продвинутый город, да, что такое прочее. Смотрю, девчина читает книгу в метро. Или читает книгу. Другой читает электронную книгу. Ничего как бы страшного нет. Ну, идет развитие. Когда-то колесо было квадратным, потом обрезинили его, идем вперед. Ну, опять-таки, я считаю, что значит, нужно все равно с точки зрения государства именно делать так, чтобы людям было престижно, интересно идти в библиотеку, а не в бар. Свої думки та пропозиції надсилайте на електронну адресу центральної бібліотеки або в письмовій формі залиште в скринці громадського спілкування в найближчій до вас бібліотеці. До вашої уваги адреси та контактні телефони бібліотек. Центральна бібліотека, вулиця 50 років комсомолу. 8, телефон два, сімдесят Дитяча бібліотека, вулиця Маяковського, 59, Телефон три тридцять Бібліотека «Філія номер один для молоді», вулиця 8 березня, 35, телефон 24089. Бібліотека «Філія номер два», вулиця Лісна, 28. Бібліотека «Філія номер три», вулиця Заводська, 16, телефон 26428.